А Но можете поделиться, Катя, своими результатами? Я знаю, что у вас уже структурка пошла расти. Поздравляем вас. спасибо. Ну, я только неделю принимаю. Еще особых результатов нет. Но у меня под коленом где-то болело после того, как перенесла ОРЗ. Под коленом что-то разболелось. И вот через неделю, даже раньше, прошла эта боль. Ну, а так состояние, общее настроение, энергия чувствуете? Да, Чувствуется, да? да, чувствуется. Принимайте дальше. Думаю, что результаты потом будете делиться с нами так же, как вот люди делятся. Да, конечно. Спасибо. Галя не может никак, да, микрофон включить? Арсений, Галина. Что? Галина, Вот я Галина. включила, вы меня слышите? Да, Включила. слышим. Ну, слушайте, на второй день я вообще не спала до ночи, до утра. У меня очень ноги, руки болели 10 месяцев. На второй день я так сладко стала спать. Вот сейчас с мужем мы пьем, я уже побольше чуть-чуть пила, он 10 дней. У него голова болела со страшной силой. Сейчас на 11-й день голова уже перестала болеть, он поет, счастье-то какое. А я что вам скажу, у меня храпели мы с ним очень сильно все же. Сейчас не храпим, так сладко спим вообще. Я летаю, как будто мне 17 лет. Я такая счастливая бегаю, как будто молодая. Всем рассказываю, некоторые мне показывают, а другие кричат дорого. Ну, я все равно говорю людям с такой энергией, с такой радостью. Мне так хорошо. Я так счастлива, что я вас услышала. И Олечке так благодарна, и компании благодарна. И муж пьет и сказал, пить будет. Очень хорошо себя чувствуем. Спасибо огромное. Спасибо. А еще хочу сказать, волосы выпадали со страшной силой у меня. На 3-й день, оказывается, щитовидка у меня не в порядке, я даже знать не знала. А как говорят в ролике, B12 надо, не бежите в аптеку, тут B12 есть. На 3-й день у меня чуть-чуть сейчас волосы вылазят. Это же счастье какое, вообще это сказка. Спасибо огромное. Да, спасибо большое. Да, спасибо Еще большое. можно вопросик? Вопросик Давай. по уху. А, Сколько по уху. пьет мужчина бальзамы? И через сколько это произошло у него? Мы пьем бальзамы, ну, с 15 января. Декабря. Января. Да, января. Вот, ну, скоро будет 2 месяца. Но у него вот щелкнул на неделю, может... Нет, 1,5 недели. Ну, дней 10 тому назад. Ну, мы, наверное, месяц-полтора пропили, вот у него результат. Я и говорил. Результаты-то другие были гораздо раньше, а это вот... Спасибо за ответ. Да, спасибо, Галина. Я хочу поздравить Галину, она у нас менеджер уже. Наверное, благодаря такому результату быстрому у себя, у мужа, мне уже пошла в Арсеньеве, не только в Арсеньеве, в Дальнегорске расти структура. Я думаю, что это будет все в такой прогрессии очень быстро развиваться, потому что человек сам получил результаты очень быстро. Поверила в продукт, поверила нам, вот, ну и компания. Спасибо, Галя, за работу. Еще, пожалуйста, у кого есть какие результаты. Вот у нас Галя подключилась, Ланкова, Уссурийск. Галя, у тебя очень рада видеть тебя. У тебя есть уже какие-то результаты? Ты, наверное, неделю пьешь уже продукцию больше? Галя с нами? Микрофон закрытый у тебя. Если не слышат, я хотела спросить, Ирина, вообще вот сейчас очень много простудных, ну я вот простыла, еще у меня там вопросы есть. Вообще вот по простудным детям и взрослым, как лучше принимать бальзамы? Несколько раз перфект или перфект и виталити вместе? Или как вот лучше, чтобы побыстрее от этого избавиться? Я лично сама где-то дней 10 назад, я где-то вирус все-таки умудрилась поймать. Я за сутки переболела, но я пила 3 раза в день по чайной ложке. И тот, и другой бальзам. И тот, и другой, ровно сутки. Вот Маргарита у нас тоже переболела за день, за сутки. То мы никуда не денемся от этого вируса, да, и даже как вот
о котором видео я вам рассказываю, проходило видео, вернее, по Казахстану, что вирус вносили, вот доклинические исследования, когда на крысах, да, эти вирусы вносили, то есть мы ходим же среди людей, все равно, может быть, иммунитет и, ну, как становится лучше, но не настолько, чтобы мимо пройти вообще этих вирусов. Когда поголовно все через одного болеют, идут со своим кашлем и насморком. Вот. Но то, что за сутки, вот я говорю, получилось переболеть, это вообще шок. Я обычно очень долго болею. Неделю, потом еще и бронхит остаточный остается, еще недели 3 мучаешься, потом лечишься всякими средствами. Тут за сутки, я вообще в шоке была. Но я принимала 3 раза в день, 3 раза. Так я 1 раз принимаю, мы с мужем утром только. Считаю, что нам достаточно. Хотя, когда я была... Нужно поздно не принимать, да? Вот, например, на ночь уже нельзя. Если поздно, 3-й раз лучше только перфектум. Виталите на ночь просто спать не будете. А перфект можно, да? Перфект, да, перфект, вы от него не будете бессонницей страдать. Просто вот есть разные варианты. Принимаем, допустим, утром Виталити, да, чтобы у нас энергии хватало на целый день, потому что он действительно дает энергию. А перфекту можно пить и после обеда. Мы просто вот привыкли так пить утром с мужем. Выпили перфектум люкс, и потом через минут 15 Виталити, потом минут через 20-30 завтракаем. А вообще вот люди по-разному рассказывают результаты. Кто-то оставляет, вот Дина, например, начала, у меня подруга в Бишкеке, она начала пить сразу, большой перерыв делать между бальзамами. Утром выпивала перфектум люкс, и потом только где-то часа в 2 Виталити. Она говорит, я ощутила результаты больше, чем вот когда пила с маленьким перерывом. Поэтому мы просто подбираем к своему организму, мы же все разные. Но на ночь не рекомендуют Виталити пить. Лучше тогда просто 3-й раз перфектум выпить часа в 3-4, ну, можно и в 6 даже, если 3-й раз. Вот во время как раз заболевания этого. Я хочу добавить, Ирина, задали вопрос, вот детям там простудные, все, я сейчас только говорила про внучку, вот, я давала до 5 раз в день перфекта и виталити, и давала, ну, где-то, наверное, получается, вот эти кофейные ложечки. Половина маленькой пластмассовой, я думаю, это будет как раз кофейная. Вот я им давала до 5 раз. И теперь, действительно, Ирина, я ведь тоже заболела вместе с маленькой внучкой. И у меня около суток была температура 38,5, не пила ничего абсолютно. И ни насморка, ничего. Рассказываю людям, как так? Я говорю, ну вот так, сама удивляюсь. Никаких вообще как бы признаков. Первый день вот как бы поломала, предгриппозное состояние. Думаю, да что у меня такое? Смерила мне 38,5. Все, вот только наши бальзамы, ничего больше. Сутки, все. Даже... Сутки, да, Надя, у меня та же картина была. 38 температура, ломала все кости. Я ночь прокрутилась от боли. Ну, на следующий день я встала и уже села работать. Да, да. И еще, девчонки, у меня же ведь хронический ринит. Я сдала эти бальзамы как, не знаю, воздух. И все реже, реже, реже. А сейчас меня дочь спрашивает, ты в нос капаешь? Я 3-й день вообще перестала даже пользоваться этими сосудосуживающими. Я думаю, это тоже результат. 3-й день уже я живу без капель, без всего. И по волосам кто-то говорил, вылазили волосы. Ой, это вы знаете что-то, внучки волосы длинные одна другой, у дочери короткие черные волосы. Вот плитка на полу светлая, начинаешь, вот все в волосах. Это какой-то кошмар. Сейчас начинаю убираться, я не вижу практически этих волос. Вот. Такой результат еще добавила я. Спасибо, Надежда. Еще кто хочет поделиться, пожалуйста, мы не возражаем. Только представляйтесь, пожалуйста, откуда, город какой. Что-то желающих нет. Да, наверное, желающие у нас сегодня закончились. Ну, мы, в общем-то, сейчас общаемся. Алло, девочки. Это Запорожье, Украина, Нина.
спонсор ваш верхний. Ну, что я могу сказать, девочки? Как говорит этот самый, я, наверное, с мужского поколения. У меня все происходит очень медленно. Ну, наверное, уверенно, вот. А за результаты своих партнеров я могу немножко рассказать. Значит, у женщины у меня пришел осязание, прошло, она не чувствовала запаха. Через 3 недели она говорит, я слышу запахи, я все стала слышать и реагировать на них. Вот, это, наверное, один из результатов. И второе, вы знаете, наверное, немаловажно, чем кроме бальзамов мы еще занимаемся. Вот у меня брат, он массажист, 52 года. Он не только пьет бальзам, он пьет много воды. Он говорит, я 3-4 литра воды пью, это раз. Он делает зарядку и планку, и приседания, и все. Вот там результаты пошли очень сильно. Потому что он говорит, сестра, каждый день со мной что-то происходит. Так что кроме бальзамов, одни бальзамы без движения, без воды, они тоже не слишком помогают. Потому что все промывать надо водичкой. Водичку пить и двигаться. Ну да, потому что шлаком надо выходить. Обязательно. И Обязательно. они скапливаются у нас где-то, Да, бальзам их да. вытягивают, но он не может вытащить без воды из Вот я нашего помню, организма. кто-то у нас на брифинге один говорил, что говорит, вот принимаем бальзамы там и ходим и двигаемся, это одно. А вот знаете, а если принять, например, ванну содовую или ванну с медом или еще с чем-то, чтобы открыть наши поры. Ведь если мы открываем наши поры кожные, ведь оно еще облегчает наш организм. Вот. Я вам просто говорю как массажист, потому что я на протяжении 5 лет, принимая эти ванны, я просто восстанавливала себя. Вот добавьте немного, если у кого есть ванны, добавьте питьевой соды, 2 горсточки на ванну, и вы увидите, что с вас выйдет. Без всякого мыла, без всего. Вот у вас просто поры откроются. Вот. Вылезли с ванны, нанесли чуть-чуть себе меда, все, залезли снова в ванну, и продолжайте ублажать себя, любить себя, свое тело. Вот. Спасибо. Да. А потом вот еще, чтобы помочь организму освободиться от этой гадости, которая у нас накапливается, да, шлаки, токсины. Вот я работала несколько лет, у меня здесь есть партнеры со мной. Вот эти пластыри детоксин китайские на травах, которые на стопу наклеиваются на ночь. Вот даже без бальзамов, я помню, какие были результаты. Ноги болят, отеки, на ночь наложишь этот пластырь, утром встаешь, там чача. Это то, что с нас выходит. А если сейчас предприятие еще использовать их, помочь порам открыться, у нас же в стопах находятся все точки, да, Конечно. наших органов. И вот это была бы вообще помощь хорошая очень. А если, ты знаешь, Ириночка, если делать ванны, оно ж полностью, оно и ножки открываются, и подраешь ножки, и подраешь ручки, все подраешь, и это супер. Кожа получается, как у младенца. Вот. Поры все Спасибо, Анит, за совет. Да, но это у кого есть ванны, конечно, можно все это если проделать. даже У меня нет только ванны, баня. знаете, если нет ванны, даже если есть просто душ, хорошо, прогрейтесь, взяли содой, натерли себя питьевой содой, и все, и снова встали под душ и все это смыли. У вас все равно поры откроются, потому что щелочная среда будет. Вот. Она убивает очень много, уходит очень много. Вот. Так что такое... Спасибо, Нина. Да, давайте, если что, обращайтесь, девочки, всегда рада. А бальзамы пью, вот пью, жду результата. Немножко уши стали лучше слышать. Опять какое-то там у меня в ушах что-то, потому что перепонок нет, там, наверное, идет война. Кто кого Ну да, у тебя серьезные там. Да, кто кого победит. Но острота звука, я уже чувствую ее. Вот. За столько лет, считайте, за 30 лет глухоты, это результат. Вот.
Но мы Вот никак не замечаем, что ты нас не слышишь, дорогая. А я нет, не всегда вас слышу, только вы меня не всегда можете услышать, потому что у меня мой ноутбук, он изломан. Это я у сына. Да, а так, да. Так что я вас всех Спасибо. слышу. Спасибо, девочки, всем, кто Давайте, делился сегодня. хорошие. Еще если есть, и мальчики тоже, радует, что с нами есть и мальчики, тем более такие активные и с такими результатами. Вот, поэтому... Ничего, может, скоро больше мальчиков появится. Надо ж заявку в космос давать. Или на Ну мальчиков, да. или на Не, девочек. ну у нас у всех есть мужья, они такие все активные, как вот Сергей, Оля. Ну У меня у да. мужа тоже результаты, он мне вообще говорит, где твой был бальзам 30 лет, когда я загинался со спиной. Вот. Сейчас вообще все прошло за это время. Обострение пережил очень серьезное, только потому, что пил очень мало воды. А сейчас мы покупаем, у нас есть здесь казахстанская вода газированная, называется она Сареагаш, очень полезная. Но она такая не сильно газированная. И вот мы сейчас взяли 10 упаковок, пьем, и он пьет воды больше, и все, обострение куда ушло. Ну, дело в том, что у вас вода очень хорошая, особенно казахстанская, она же Ну, горная. это вот с Казахстана возят, да, там прям она источник Да, вот да. этой минеральной воды газированной. Мы все лето ее пили, а тут как-то не было доставки. А сейчас вот нам привезли, так мы прям столько пьем ее в день. И прям почувствовала резко, что результатов еще больше становится. Обязательно. От воды все зависит. Это... Ну что, дорогие мои, на сегодня мы с вами хорошо пообщались, да? Хорошо, да. Хорошо Молодцы. пообщались, много результатов услышали. Всем всего доброго. Да, всем всего доброго. Будем ждать наших туристов, которые были на семинаре. Они возвращаются поздно ночью, в дороге 10 часов им ехать. Завтра Нина будет заниматься посылками. Наверное, на вторник. На вторник соберемся. Вообще в среду